Всем привет, дорогие друзья! Сегодня буду стирать сильно загрязненное белье. Стирки тут. На стирке хлопок вроде. Ладно, начнем. Футболка. Еще одна футболка. Шорты. Еще одни шорты. Еще одна футболка. Трусы. Халат грязный. Который там на крючке там висел давно. Я вспышку забыл включить, извините. Так. Полотенце. Сейчас еще попробую. Ну и скатерть. Ой. Так, буду стирать там капсулами. Правда, там пахнут. Капсулы тают. Вот я там одну положу. А ну, может, на одну можно. И на две лучше. Ну, короче, решил там с двумя стирать. Что то белье сильно загрязненное. Так. Баумол. 60. Еще 200 оборотов. Сейчас 800. Старт. Все. Пошла подача. Так, вот. Это тайд. Ну, я две положу, потому что это белье сильно загрязненное. Одна, тут здесь вторая. Надо здесь протереть от пыли. Может, они потом растворятся, чтобы его далеко положить. Они потом... Вот это моя пена уже пошла. Да, машинка, налей еще воду. Вот. Уж была чего. А вот уже размазалась одна по манжету. Может, она в любом случае растворится, если в воду попала.
эти вещи были там из дома тут. Пластмасса бы не стреснулась. О, ну. Сюда вода так мало сходит. Надо еще туда налить воды. Тоже мало, уже начинает размакивать. Забирай. Манжет.
А сверху синее брал? Старается? Было маленькое сюда. А ты полную забил? Так а что мы сначала сделали? Так вот, налил воды. Буду заливать. Только одна. Вроде еще надо.
Ой, чуть-чуть.
Скорее всего, что у него вода. Короче, все. Сейчас вода просто под ним была. Снимает. Да. Завтра выложу. Тоже на Даше нахожусь, а интернета нет. Ни на мобильном, ни в Wi-Fi нет. Вот это грязная вода.